Алина никогда не думала, что день оглашения завещания станет началом самого тяжелого испытания в ее жизни. Она ехала к нотариусу с тревогой, но вовсе не из-за денег. После смерти Ивана Сергеевича ей было искренне больно. За последние 4 года он стал для нее гораздо ближе, чем собственный свекор. Когда остальные родственники находили десятки причин не приезжать к пожилому человеку, именно она после работы заходила к нему почти каждый день. Она покупала лекарства, варила любимый куриный суп, помогала ему делать упражнения после инсульта и часами слушала истории о его молодости. Старик часто повторял, что человек познается не в празднике, а в болезни, и Алина тогда лишь улыбалась, не придавая этим словам особого значения. В кабинете нотариуса собрались все ближайшие родственники. Лидия Павловна сидела с идеально ровной спиной, будто заранее знала, чем закончится встреча. Ее сын Артем лениво листал телефон, уверенный, что отец наконец-то оставил ему все имущество. Когда нотариус начал читать завещание, лица обоих постепенно менялись. Основная часть имущества, включая загородный дом, банковский вклад и земельный участок, переходит моей невестке Алине при условии, что она лично подпишет документы в течение 3 суток после открытия наследственного дела. В комнате повисла такая тишина, что стало слышно тиканье старых часов. Лидия Павловна медленно подняла голову. «Простите, наверное, произошла ошибка». Нотариус спокойно покачал головой. Ошибки нет. Документ составлен лично Иваном Сергеевичем, заверен в полном соответствии с законом. Артем резко вскочил. Да отец уже плохо соображал. Его просто заставили. «Попрошу соблюдать порядок», — твердо ответил нотариус. Все медицинские справки подтверждают, что на момент подписания завещания он полностью отдавал отчет своим действиям. Алина сидела неподвижно. Она совершенно не ожидала такого решения. Несколько месяцев назад Иван Сергеевич действительно говорил ей, что хочет отблагодарить ее за заботу, но она была уверена, что речь идет о какой-нибудь памятной вещи, а не о практически всем имуществе. Лидия Павловна натянула улыбку. Ну что ж, воля покойного есть воля покойного. Однако в ее глазах мелькнул холод, которого Алина раньше никогда не замечала. После окончания встречи свекровь неожиданно подошла к ней первой. «Доченька, ты ведь понимаешь, семья дороже любых денег». «Конечно». «Тогда не будем сегодня спорить. Поехали домой. Завтра спокойно оформим все бумаги, поговорим, решим, как лучше поступить». Ее голос звучал удивительно мягко. Даже Артем вдруг стал необычайно приветливым. «Мам, хватит уже о документах. Папы нет. Нужно держаться вместе». Такого поведения Алина не ожидала. За все годы брака она привыкла к постоянным придиркам свекрови. Та никогда не скрывала, что считала невестку недостаточно богатой, недостаточно красивой и вообще недостойной своего сына. Поэтому сегодняшняя ласковость казалась странной. Но после похорон все были эмоционально истощены. Алина решила не искать подвох. Вечером они приехали в большой загородный дом. На столе уже стоял горячий чай, домашние пироги и любимое варенье Ивана Сергеевича. «Садись, доченька», — заботливо сказала Лидия Павловна. «Ты ведь совсем ничего не ела». За ужином разговор неожиданно стал теплым. Свекровь вспоминала молодость мужа, рассказывала смешные случаи, даже несколько раз похвалила Алину за то, как та ухаживала за стариком. «Если честно», — вздохнула она, — «без тебя мы бы не справились». Алина впервые за долгое время почувствовала, что между ними исчезла многолетняя стена. Она даже подумала, что смерть Ивана Сергеевича действительно смогла объединить семью. Но это чувство оказалось обманчивым. Поздно вечером, когда часы показывали почти 11, Лидия Павловна неожиданно сказала: «Ой, совсем забыла. Вынеси, пожалуйста, мусор. Мне уже тяжело спускаться по ступенькам». «Конечно». Алина взяла пакет и вышла во двор. На улице стоял крепкий мороз.
Воздух был прозрачным, а снег тихо поскрипывал под ногами. Она быстро дошла до контейнера, выбросила мусор и повернула обратно. Как только она подошла к двери, та неожиданно захлопнулась прямо перед ее лицом. Щелкнул замок. Алина машинально потянула ручку. Заперто. Лидия Павловна. Ответа не последовало. Она постучала сильнее. «Откройте, пожалуйста». Через несколько секунд за дверью послышались шаги. А затем тихий смех. «Посиди немного на морозе», — насмешливо произнесла свекровь. «Подпишешь наследство, тогда и войдешь». Алина замерла. «Что?» «Не притворяйся глупой. Завтра едем к нотариусу. Откажешься от всего имущества в пользу Артема, сразу станешь нашей любимой родственницей». Неожиданно тишину разрезал яркий свет автомобильных фар. Во двор медленно въехал большой черный внедорожник. Машина остановилась прямо у ворот. Из нее вышли трое мужчин. Первым оказался нотариус, который утром оглашал завещание. Следом вышел высокий седой мужчина в дорогом темном пальто. Последним появился участковый. Увидев Алину на морозе, участковый сразу подошел к ней. «Вы в порядке?» Она с трудом поднялась. «Они заперли меня». Мужчина быстро снял с себя теплую куртку и накинул ей на плечи. Тем временем седой незнакомец нажал кнопку звонка. Дверь открылась почти сразу. Лидия Павловна сначала улыбалась, думая, что приехали какие-то знакомые. Но увидев нотариуса и полицейского, мгновенно изменилась в лице. «Что происходит?» Седой мужчина спокойно представился. «Меня зовут Виктор Андреевич. Я был лучшим другом Ивана Сергеевича почти 40 лет. Сейчас неподходящее время. Наоборот. Именно сейчас наступило то самое время, о котором говорил Иван». Он достал из внутреннего кармана плотный запечатанный конверт. Печать была целой. Нотариус внимательно осмотрел ее и кивнул. «Все верно. Это дополнительное распоряжение наследодателя». Конверт вскрыли прямо на месте. Виктор Андреевич начал читать вслух. «Если вы слышите эти строки, значит, мои опасения подтвердились. Я слишком хорошо знаю свою жену и сына. Если они попытаются заставить Алину отказаться от наследства, прошу немедленно сообщите об этом нотариусу и полиции. Любое давление должно быть зафиксировано. Я хочу, чтобы правда стала известна всем». Во дворе воцарилась полная тишина. Артем побледнел. Лидия Павловна растерянно сделала шаг назад. Но письмо продолжалось. «Алина никогда не просила у меня ни денег, ни имущества. Все, что она делала для меня, она делала по совести. Поэтому именно она заслужила мою благодарность. Если мои родственники захотят отобрать наследство угрозами или обманом, значит, я не ошибся в своем решении». Нотариус медленно сложил письмо. Кроме того, Иван Сергеевич заранее передал мне видеозапись, которую разрешил использовать только при возникновении подобной ситуации. Он включил планшет. На экране появился сам Иван Сергеевич. Несмотря на болезнь, его голос звучал уверенно. «Лида. Артем. Если вы сейчас смотрите это видео, значит, решили поступить именно так, как я и боялся. Мне стыдно за вас. Вы забыли, что семья строится не на деньгах, а на уважении. Алина стала для меня настоящей дочерью. Она ухаживала за мной тогда, когда вы месяцами не приезжали. Если вы причинили ей хоть малейший вред, знайте, я предусмотрел и это». Участковый спокойно убрал планшет. «Теперь мне придется оформить произошедшее официально». Лидия Павловна сразу заговорила дрожащим голосом. «Это недоразумение. Мы просто пошутили».
Шутки, после которых человек несколько часов сидит зимой на морозе без телефона и возможности войти в дом, законом называются иначе, ответил участковый. Артем попытался оправдаться. Она сама не захотела заходить. Но договорить ему не дали. Соседний дом осветился. Из калитки вышла пожилая соседка. Я все видела из окна. Девочка давно просилась домой, а они специально ее не пускали. Через несколько минут свои показания были готовы дать еще двое соседей. Теперь отрицать случившееся стало бессмысленно. Уже на следующий день Алина спокойно подписала документы о вступлении в наследство. Дом, земельный участок и банковский вклад официально перешли к ней. Однако жить в доме, где произошло такое предательство, она не захотела. Через несколько месяцев недвижимость была продана. Часть денег Алина направила на открытие небольшого центра помощи одиноким пожилым людям. На входе висела простая табличка «Дом добрых сердец имени Ивана Сергеевича». Однажды туда пришла Лидия Павловна. Она выглядела постаревшей на много лет. Без прежней надменности. Без дорогих украшений. Со слезами на глазах она тихо сказала: «Прости меня. Жадность лишила меня не только дома. Я потеряла семью». Алина долго смотрела на нее. В ее сердце уже не было ненависти. Но не осталось и доверия. «Я простила вас еще тогда», — спокойно ответила она. «Но прощение не означает, что все можно вернуть обратно». Лидия Павловна молча опустила голову. Она наконец поняла то, чего не смогла осознать раньше: наследство разрушило не семью. Семью разрушили зависть, алчность и жестокость. А морозная ночь, в которую она надеялась сломить Алину, навсегда изменила судьбы всех участников этой истории. Одни потеряли дом, потому что выбрали деньги вместо человечности. А другая обрела не только наследство, но и самое главное — свободу жить рядом лишь с теми людьми, которые умеют ценить добро, а не пользоваться им.